интересный мелкий мультик? Смотри, смотри. Ты же полчаса смотрел мультик. Я серьезный парень. Я мультики не смотрю. Ой, да. Все интересно. Да, смотри. Вкусно.
батарейки. Просто предыдущий даже батарейки не было. Да? На 5 минут батарейки. На разовые. Ну, вот, смотри. Да? Ну, пока не закручиваем. Пока не закручиваем, хорошо? Так. Здесь нужно выбрать, как вы хотите, чтобы это было наклеено, и оно убирало. Подожди. Это для воды. Вот, смотри, это еще и моющее. Окей. Теперь здесь должны быть ковторы. Вот. Не так. Во. Логика. Так. А это... Куда вы хотите? Это, скорее всего, вот здесь должно быть. Вот наклейки есть. Вот, видишь? Да. И оно здесь будет, да? Ну да. А где еще? Посерединке. Да. Нет, сначала на него наклею, и потом сюда наклею. Да. Давай пополам. Сначала здесь. Нет, тебе одну полоску здесь, одну здесь. Оно же не будет так, оно будет Вот так. так, да, наоборот. Вот одна полоска, а вот вторая полоска. Здесь вот эти отметины. Значит, да. Ты наоборот приклей это, а это сверху наклей. Ну-ка, оно действительно... Ты точно. сначала их приклей. Китайцы. Откроем. Угу. Вот так. Давай теперь по трафарету. Угу. Листочки. Прямо. Раз. И второй. И тут прям не больше, да? Впечатляющий. Какой-то замороченный. Не, мне кажется, этот наоборот более впечатляющий, чем тот. И вот тут. Ну, Мне нравится больше. в общем. Угу. Вот кисточки. Класс. Все. Теперь нужно включить на единичку. Переводим. Вот. И здесь есть зарядное устройство тоже. Здесь даже отвертка есть, прикинь. Ты принес свое, здесь своя. Ой, стой. Я думала, сейчас пойдем по столу. Стой. Давай воду наберем сюда. Тут есть леечка. Ну и держать, скорее всего, надо. Еще она воду так всасывает. То мусор она хорошо будет собирать. Не, мне кажется, все. Ну да. Все, закрыл. Мелкий. Чего ты боишься? Ну да. Хамон. Ты слышишь, какой он тихий? Все, игрушка началась. Мелкий, не бойся. Не надо, он боится, не надо. Все, он сейчас будет вытирать. Ну вот, отлично. Смотри, он тише.
Стоит очень... Тогда даже разговаривать невозможно было, когда он его делал. Я как раз подняла. Не, отлично. Копейки стоят, прикинь. Около 300 шекелей стоит. Классно. Какие-то есть у них еще... Не бойся. Идем. Непонятно. Какой-то очистки лук, режим очистки расширения объема звука сфиксировано. Там есть так, Поздравляем, поздравляем. Счастья, здоровья. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Видео сделай нам. Ой, ну. А, Так ведет красиво, прям аппетитно мяу.